синагога во Львове как э, пишут историки появилась гора, очень рано очень давно была она деревянная и находилась на площади соборной там где сейчас находится памятник Синагоги. вот но к сожалению об этой синагоге мы знаем мы имеем только упоминания и ничего особо конкретного мы о ней не знаем удобном городе мель поскольку с одной стороны возле города и э, стена арсенала упала, убив несколько человек. Вот, пришедший сюда Карл XII тоже не, не сильно лояльно отнесся к евреям. Мы учились в еврейской школе. сказать, что это сыграло бы потому что построено в 1690, 1595 году, как э, фамильное. Э, это для всех. Но в 1600 году изуиты зуиты, которые э... уже готовая синагога, они просто не нашли. И они подали на евреев в суд. Под предлогом, что евреи незаконно построили это здание, поскольку имея разрешение городских властей польского короля, они не имели разрешения епископа Соликовского. И суд решил, да, евреи незаконно построили это здание, поэтому Синагога должна стать костелом. И Синагогу передали езуитам плач в еврейском квартале, как пишет, как рассказывает очевидец, стоял как дни страшного суда. Но Мордыхай Нахманович, который на то время был уже хозяином синагоги, был человеком мудрым. Он понимал, что вступать в открытый конфликт он не может, что нужно поступить как-то по-другому. И при свидетелях он передал ключи от этого здания новому хозяину со словами «Я отдаю вам эти ключи. Мы не будем здесь молиться, но и вы не сможете, поскольку вход сюда через мой дом и через мой двор. А я не хочу, чтобы чужие люди тут без конца ходили. Поэтому я вас сюда просто не пущу. Попасть в синагогу вы сможете только по воздуху. Может быть, вы мне ее продадите? Конечно, никто не собирался еврею продавать его синагогу. Но когда новый хозяин пришел, чтобы сменить замок в своем здании, его сюда просто не пустили. И опять начались суды которые проходили с попеременным успехом. И последний суд решил, да, оставить синагогу евреям, но евреи должны выплатить езуитам 2000 злотых, с тем, чтобы те могли купить площадь в другом месте и построить свой собор. Павел построил именно первую еврейских дней. Было все, что должно было быть в синалоге. Короткий бодош, который находился вот в той стене где растет сейчас дерьмо. По центру была молитва. Здесь было две колонны. при входе ходе синагога обязательно была такая. Место для благотворительных взносов. И здесь, с этой стороны, находилась галерея движения. Даже хвалебный гимн, который назывался Шергиула, то есть освобождение. Появилась и получила нужную подпись по документам, пойдя к еписке. На самом деле Роза Нахманович действительно исторический персонаж. Но на то время, когда происходили события с Синовогой, этой женщине было около 80 лет. Она спокойно умерла в своей постели и была похоронена на евреях. Это доктор был придворным врачом короля Яна Третьего Собецкого, наверное. тяжело заболело. Было очень неприятное боление, и человека вылечат. Если не вылечат, то понятно, говорит, А если вылечат, то... И благодаря этому он стал придворным, работал придворным врачом. Жизнь еврейской общины где называют золотым веком. Это были самые хорошие времена, для евреев по определенной причине. новой власти поэтому э, имя площади изменили. здесь находилось э, здесь когда-то находился колодец еврейского квартала нужно сказать что во Львове всегда были проблемы с водой они есть и до сих пор и уже в начале 14 века в город попадала вода по трубам по деревянам мало вниз. И э, один из таких родников находился недалеко от Мичаковского кладбища. Даже не сами, ну не сами... Как Украина. Мы не будем сравнивать. Эта проблема осталась с польских... Эта проблема с польских времен досталась австрийской власти. которая сейчас то мы с вами идем, когда-то называлось когда переименовывали улицы города и стали какие-то... Возможно, это будет, пока это выставка, а возможно, потом оно в экспозицию что-то и попадет. А не сразу постирала. Может, ворота прикрыть? Вот это еврейский львов 1938 года. Это здание, где находился еврейский кагал и еврейский музей. Одна из самых больших в Восточной Европе, построена была в середине 19 века и взорвана в 1941 году. Это еврейская больница, которая сохранилась до сегодняшнего дня. И сейчас там находится родили... Это улица сейчас, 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 сейчас. О, Красиво сейчас. С еврейской больницей когда-то было еврейское кладбище. Да Улица Резницкая. Вот большая синагога предместья, которой тоже сейчас нет. Вот она, большая синагога предместья. Старое еврейское кладбище, которое находилось за больницей. Это 哎，都只是。